Меня зовут Светлана, я из города Белая Церковь. Моя жизнь фактически закончилась 23 года, все обрушилось, когда пришла болезнь. Все началось с банальной простуды, банального гриппа. Я плохо себя чувствовала, температура и общая слабость. После одной больницы и ударной дозы антибиотиков опять другая, капельницы и таблетки. Врачи разводят руками, говорят, вы перенесли нейроинфекцию, это инфекционное поражение клеток головного мозга и арахноидит. На МРТ сосудистая патология. Практически трудно болезнь диагностируется и не поддается лечению. С этим нужно жить. Это жизнь постоянной боли, с постоянными головными болями. Уровень энергетики очень снижен. То есть организм медленно, но верно чахнет на пределе своих возможностей. Другими словами, это жизнь в аду, и ты чувствуешь себя живым трупом. Это было действительно так. Я отвечаю перед Богом за свои слова. Но я неистово боролась за жизнь, потому что на руках был маленький ребенок. Сначала врачи, я верила врачам, но вера скоро угасла. Дальше надеялась на себя, народная медицина, голодание. Практически никаких улучшений. Потом экстрасенсы, народные целители. В результате отчаяние и нежелание жить. Единственное, что мне оставалось и держало меня в этой жизни, это моя дочь и все-таки помощь, э, вера, помощь свыше. Но я даже представить себе не могла, что я попаду в мир здоровья сирогем. Сначала этот центр начала посещать моя мама. После ее первой реакции обострения, когда у нее повысилась температура, чистился кишечник, было очень плохо. Я жутко испугалась, но она нет, она немножко полежала, просто побежала в сирогем. Я удивилась и решила попробовать, ну что же это такое. И вот 31 августа 2009 года я пришла в центр, была большая очередь, но странно никто не жаловался. Я была впечатлена очень работой сотрудник, сотрудников центра. Это было тоже какое-то чудо. После первого сеанса я почувствовала прилив сил и впервые за 17 лет своей болезни, я почувствовала неимоверную радость. Я просто как летела на крыльях, Впервые я почувствовала, что такое не испытывать боли. Это было такое чудо, я не могу передать словами. И я решила для себя, что это мой последний и единственный шанс на выздоровление. Я не ошиблась. Первая реакция пришла на 10 день, у меня прыгала температура, повышалось давление, но после сеанса все быстро прошло. На пятнадцатый день я невзначай клонилась, почувствовала, могу достать пол руками. У меня расслабились мышцы спины. Сравнила с обычным массажем, это, он не давал такого эффекта. Раньше этого делать вообще не могла. На тридцатом сеансе у меня нормализовался сон, нервная система успокоилась и стала более спокойна. Хотя до этого я принимала периодически снотворные и не могла без этого спать. Но самое большое, это все было благодаря серогем. Я, я была просто счастлива. Но самое большое чудо случилось еще через 10 дней. Я 4 года состояла на учете в онкологической поликлинике города Киева. Каждые 36 месяцев я проверялась, принимала лекарства. Фиброзно-кистозная мастопатия обеих молочных желез. Последний год были ухудшения. Но на сороковом сеансе я пришла на прием, и врач мне сказал, вы здоровы, вы можете сюда больше не приходить. Я была, я была настолько счастлива, я не могу передать словами. Это было такое чудо для меня, такие эмоции. Это все было благодаря Сироге. И вот в декабре 2009 года я приобрела аппарат домой, Дальше опять происходили чудеса, потому что моя, я, моя семья, не болеем простудными заболеваниями вообще. Хотя до этого каждый год, по 2, каждую зиму по 2-3 раза я болела простудами, с кашлем и постоянно насморк. Я забыла напрочь, что это такое. И еще одно чудо. Я преподаватель английского языка и до прихода в Сирогем я не думала, что я вообще буду работать. Я не могла заниматься умственным трудом но я не только смогла работать я работаю даю уроки я э, заметила что благодаря сирогем у меня улучшилась память я больше запоминаю и это занимает меньше период времени и я запоминаю более сложный материал э, с меньшими усилиями э, еще хочу сказать что все эти чудеса еще раз повторить произошли только благодаря сирогем и я не могу сказать еще, что я абсолютно здоровый человек с моими проблемами. Но я с уверенностью могу сказать, что я уже не больной человек. Я чувствую вкус жизни, я чувствую себя намного лучше, я научилась радоваться просто жизни. И стероген стал частью моей жизни. Он стал моим вторым я. Без него я уже никуда. То есть это мой надежный друг, помощник. Он заменяет мне врачей, заменяет таблетки. Я не хожу по врачам, я забыла, что такое больницы. И я хочу, искренне всем желаю, чтобы такой аппарат мог иметь каждый человек в своем доме. И это нужно иметь. Просто поверьте мне, как тому человеку, который сейчас стоит перед вами, и который был на грани жизни или смерти, который не хотел жить. Сейчас я как, вот явное свидетельство, я хочу сказать, что... Я сейчас полна жизни и уверенности в том, что в скором будущем все мои проблемы останутся позади. И желаю всем иметь дома, Сергей Мастер, в первую очередь ради ваших детей, чтобы они не страдали. Тогда все родители и все мы будем просто счастливы. И искренний поклон, и мои искренние пожелания любви и добра всем, кто причастен к работе. И все, кто занимается этим благородным, ответственным и таким нужным трудом, большое, огромное человеческое спасибо.